Всем здравствуйте! Являюсь владельцем автомобиля Lada Vesta SV Cross NG. Расшифровывается как национальная гордость. Вот. Хочется поговорить немного о скрипе. Еще давно на работе такой коллега в годах. У него есть дом где-то на берегу реки. И вот он говорит: лето, копошусь я около реки на берегу вниз головой и слышу такой приятный скрип дощечки. Скрип, скрип, дощечка о дощечку, скрип, скрип. Поднимаю медленно голову, и проплывает такая яхта парусная, и волны бьются о ее борта, и скрип такой деревянный, приятный, красота. Вот. Ну, в Ладе Весте тоже периодически слышу этот приятный, олдовый такой, ламповый скрип. Нисколько он не раздражает. Ну, ничего страшного в этом нет. Вот. Ну, в принципе, это ничего страшного, но можно с ним попробовать побороться. Вот. Стоит сказать, что об этом скрипе как-то все многие переживают. Какие-то сопли, слюни там, нервы. Ну, ничего там такого нет. Вот, сейчас попробуем с ним побороться. Так, вот дверь. Не разработана еще. Ну, кстати, это что-то дверь не скрипит. Так, водительская сторона. Освещения мало в гараже. Ну вот, незадача. Тоже не скрипит. Ну а чтобы дверь не скрипела, возьму да и смажу. Вот. Здесь вот так вот. О. Намажу. Вот здесь вот. Сейчас. Вот сюда. Обычная смазка. Литол называется. Петли наложим. Интересно тут, конечно, система. Вот так вот. Пущай распространяется по петлям. Вот. Так. Сверху тоже положу, смажу. Не знаю, дело или не в дело, но душе будет приятнее. Наложим смазочки. Вот так. Вот. Ну, надеюсь, разойдется. Вот примерно так это дело выглядит у меня. Ну вот таким образом мы смазали петли. Надеюсь, теперь скрипа не будет. Стоит сказать, что он появлялся не постоянно, а, видимо, в сухую погоду, когда там материалы подсыхали, был определенный скрип. Ну и все. Проблема решена, устранена. Все хорошо. Ну а у нас заваливает снегом. Погода так себе, но жизнь бьет ключом. Все отлично, все ништяк. Всем пока.